от всей души поздравляю вас с праздником, который у нас незаслуженно отобрали. Есть предпосылки, что единороссы умудрились таким образом, что полностью испортить праздник. 4 числа еще была погода более-менее. А сегодня, посмотрите, ведь точно. А завтра будет солнечно и это. Я к тому клоню, что говорю. Нельзя нам, старшему поколению, забывать. И надо обязательно передать молодому поколению, что был. Это самый замечательный праздник у нас в Советском Союзе. И его отобрали. Не нашему старшему поколению есть что вспомнить хорошее. А ведь у молодежи практически не осталось ничего. Сами посудите. Пионеры им не дали вступить. В комсомол они не успели вступить. И есть предпосылки, что это молодое поколение не вступит и в пенсионеры. Так жить нельзя. Есть предпосылки, что все-таки, говорю, народ проснется и страшное это дело схватится за вилы. Да здравствует Великая Октябрьская революция! С праздником вас, товарищи! Товарищи, разрешите вас поздравить со 101-й годовщиной Великой Октябрьской социалистической революции. Сегодня нам пытаются закрыть не только праздник, не только вымыть его из памяти народа, заменив буржуазным 4 ноября, но у нас отбирают все те наши социальные блага, которые были завоеванием социалистической революции. Мы сегодня перестаем уже видеть качественное бесплатное образование, качественную бесплатную медицину. У нас отобрали самое главное, у нас отобрали диктатуру пролетариата и власть советов. И я прошу вас, давайте все вместе. Вся власть советов! Вся власть советов! Вся власть советов! Вся власть советов! Только так и никак иначе. Только дав государство под контроль пролетариата, мы можем снова возродить все те блага, которые нам были даны с социалистической революцией 17 года. Мы можем снова поднять науку, которая сейчас находится в очень плачевном состоянии. Мы можем поднять медицину, мы можем поднять образование. Все эти беды кроются в одном. В самой сути государства, в том, что оно является буржуазным на сегодняшний день, а не рабочим. Так это было на протяжении более чем 70 лет. Буржуазная власть доходит до непримиримых каких-то мер, таких, которые прокатились по нашей стране совсем недавно. Это пенсионная реформа, которую приняли, но против которой нужно продолжать бороться. Это повышение НДС на 2%, которого вроде как еще не приняли, но против этого нужно уже сейчас начинать бороться. Снизу доверху. Когда говорят, что революция это плохо, что революция это разрушение и крах, в большинстве случаев путают понятия революции и гражданской войны. Революция – это качественный скачок вверх, это качественное изменение, которое может происходить как снизу пролетариатом, так и сверху, после прихода к власти коммунистических партий более-менее умеренными методами. Хотя сегодня мы понимаем, по ситуации в Приморье, по ситуации вообще с выборами, что все эти выборы рисованные, что все эти выборы нелегитимные, но нас, естественно, спрашивать не будут. Соответственно, встает вопрос, как нам действовать дальше. Но отвечать, наверное, не буду. Каждый ответит сам за себя. Даешь новый октябрь! Спасибо.